вторая часть. И, в общем, когда последний стук сдался, я сразу открыл дверь. Там никого. Мой кот Арчик, он сразу... Звуки какие-то на улице. Ну, короче, сразу выбежал, никого не было. И я с ножом был, потому что фиг знать, вдруг какой-то майняк. Поэтому я сейчас закрылся, сижу в комнате. И я, наверное, всю ночь не буду спать. Ой, не знаю, но мне страшно. Если какие-то странности еще будут происходить, я запишу видео. А это вторая часть была.